Кто вам сказал, что мужчины не умеют любить? Нет, не те мальчики, которые в любовь только поигрывают, потому что до чувств высоких не доросли еще. Настоящие умеют, забвенно и даже жертвенно. И любовь их мощная, чувственная и искренняя, ибо идет от самой глубины их удивительно нежного и могучего сердца. И хотя влюбляются они гораздо реже, но зато если любят, то так, что до хруста костей, до вздувшихся вен, до львиного рева. И пусть не умеют они так красиво говорить о своих чувствах, но их поступки красноречивее любых витиеватых фраз. Когда он влюблен, он готов защитить тебя от всего и всех, оградить, уберечь, иногда даже от самого себя. Да, мужчины любить умеют сильно и забвенно.